Ассаламу алейкум, басулчнахи. Добрый день, приветствую зрителей канала. Сегодняшнее наше выступление записывается специально для канала Даймохк онлайн. И я напоминаю, что я Амин Тисаев, и вы можете подписаться на мой личный канал по ссылке под видео. Сегодняшнее наше выступление посвящено чеченской геральдике. Сегодня существует чеченская официальная геральдика, и следует сказать, что до установления советской власти в Чеченской Республике существовала национальная преемственная геральдика, история которой растягивается не менее чем на 2000 лет. Сегодня мы поговорим об этом. Мы знаем, что сегодня чеченцы слово «бог», чеченское слово «бог» звучит как «дейла». Некоторые употребляют и форму «Аллах дейла». Эта форма существовала и в период распространения ислама, и до распространения ислама, когда в мире, в определенной части доминировало христианство. До распространения и возникновения вообще христианства, то есть еще до нашу эру, когда чеченцы исповедовали монотеизм, единобожие, они употребляли слово «цу» для обозначения ныне известного русского слова «бог» или чеченского слова «дейла». И вот вокруг этого слова «цу» существовал определенный религиозный монотеистический культ, и все, что связано с этим культом, терминология, которая тогда возникла, она отразилась в современном чеченском языке. Эта тематика, мы ее кратко рассмотрим, она необходима для того, чтобы постепенно подойти к вопросу чеченского флага, чеченского знамени. И вы знаете, что вот если рассмотреть чеченскую терминологию, у нас есть слово «цу», как я сказал, как древнее слово «бог», «це», как имя, чеченское слово «имя», «те», как чеченское слово «огонь», то есть это амонимы, слово «ци», как «кровь», слово «цена», как «чистый» и так далее. Все эти слова имеют в своей основе корень «ца», и это, как опять же, указывает на вот этот вот культ Бога Цу. А дело в том, что если в современном исламе очищение не только физическое, но и духовное производилось посредством омовения водой, и производится посредством омовения водой и духовное, и физическое очищение, то в период монотеизма, когда Бога называли Цу или Ца, очищение считалось, что оно происходит посредством дыма, поскольку дым является составной частью огня. Огнем, естественно, физически очиститься невозможно, а дымом можно соприкасаться человеку. И вот таким образом слово «цена», чистое на чеченском языке, означало очищенный огнем или дымом, то есть частью пламени. И в этом смысле вот эта вот терминология, она вся связана с красным цветом. Опять же, я подчеркиваю, это огонь, це, это ци, кровь, это ци, красный, и так далее, и так далее. И вот это вот значение, это особенный акцент, который тогда сформировался на красном цвете, он отразился и на национальной геральдике. Вы знаете, что кровь — это носитель, это непосредственно физическая часть плоти человека, и она как бы представляет собой кровь народа, и красный флаг ассоциировался как с кровью всего чеченского народа. И если мы посмотрим на существующие на сегодняшний день письменные источники, они показывают достаточно ясно, что действительно чеченцы в качестве своего национального флага до установления советской власти использовали именно красное знамя. Я хочу обратить еще внимание на то, что до того, как возникла вот эта терминология, связанная с корнем «ца» или «цу», мы можем, если проследить, лингвисты знакомы с этой работой, если проследить изменения некоторых слов, можем и до этого корня существовавшие слова обнаружить. Например, завершая это вступление наше, я приведу пример, слово «дага» в чеченском языке «гореть» вместе с классными показателями, то есть «вага», «яга», «бага» и «дага». Если мы убираем классные показатели, это первая буква, значит, мы получаем изначальную основу «ага». Вы знаете, что и в русском языке слово «огонь», хотя оно пишется орфографически «огонь», это означает «пламя», «огонь». Значит, в древнеиндийском мире «агни» как символизм огня, то есть тот же самый корень «аг», который мы обнаруживаем, древний корень до распространения культа вот этого «ца» или «цу» существовал у чеченцев.
И, значит, переходя к современности, что нам говорят письменные источники? Письменные источники сообщают нам следующее. Если говорить, допустим, о личности Ташухаджи Саисанского, Вокхаджи, человек, под знаменами которого чеченцы боролись в 30-е годы, а потом и в составе имамата в 40-е годы 19 века, его знамя было красным, значит, с двумя углами, и два угла были закрашены слегка в зеленый цвет, но это уже религиозный элемент. Значит, если мы, это по письменным источникам, эта геральдика отражена и в геральдике имамата, наибов имамата и отдельных наибств. Значит, если говорить о личности, допустим, Байсангура Биноевского, то достоверно известно, что он выступал тоже под красным знаменем. Это письменные источники. Например, Алибек Хаджи Алдамов известный тем, что возглавил восстание в 1877-78 году. По письменным источникам распространенная информация, а в частности об этом пишет современник и участник этих событий русский офицер Семенов. Он рассказывает о том, что 12-13 апреля 1877 года действительно Алибек Хаджи вместе со своими приверженцами выступил под красными знаменами. Значит, это письменные источники. Если говорить о неписьменных источниках, то, допустим, пока что, по крайней мере, мы их не обнаружили. Таймиев Бибула тоже сообщается о том, что он выступал под знаменем красного цвета. Единственное, уточняется, что, значит, был дополнительный элемент в этом символе. Это желтая пятиконечная звезда посередине красного полотнища. Значит, если говорить об художественных произведениях, то к нашему удовольствию вот, известный художник Франц Рубо, он запечатлел красное знамение на своей картине, посвященной сухарной экспедиции, когда Воронцов граф Воронцов во время своего даргинского похода находился в Дарго, и, значит, когда двигался провиант через Анди в сторону Дарго, этот провиант перехватили воины имамата, и случилось сражение под Дарго. И во время этого сражения оно отражено на картине Франца Рубо, на котором мы обнаруживаем опять же красное знамя на стороне воинов имамата. Ну, речь идет о чеченцах. Опять же, это уже отражение геральдики в художественном искусстве. Значит, если говорить об предыстории, значит, есть ли еще какие-то сведения, которые могут, значит, показать этот переход от периода до нашей эры, о котором мы сказали, и уже современности, то мы можем привести период с аланского времени. Допустим, есть такой источник, называется он Тарих Джафар, это письменный источник, историческое произведение, сочинение. И в нем сообщается о том, что у Алан, а мы об этом постоянно пишем, в принципе, это никто никак не может и не будет отрицать, известные алановеды об этом пишут. Вопрос только в том, что чеченцы были частью Аланского союза однозначно, речь только в споры только о том, какой статус они занимали и где находилась столица Алания. Так вот, в Тарих Джафар сообщается о том, что красный стяг был у асов, то есть у Алан. У Алан был красный стяг, опять же красное знамя. И вот вы видите преемственность. Вот, первая половина первого тысячелетия до нашей эры, когда исповедуется монотеизм, дохристианский еще у чеченцев, когда Бога называют Цу или Ца. Значит, наша эра первое тысячелетие и какая-то небольшая часть 2 столетия второго тысячелетия нашей эры, когда существует сармато-аланский период, и у Алан наблюдается опять же красное знамя, и уже современный период, как мы вам сказали, когда мы вновь наблюдаем красное знамя, под которым выступают и Байсангур Биноевский, и Ташухаджи Саисановский, и Алибек Хаджи Алдамов, это по письменным источникам, и, значит, Бибулат Таймиев, значит, ну и другие, Франц Рубо, как я сказал.
Все это показывает, что чеченское знамя было красного цвета. И есть такое выражение, когда мы собирали полевой материал, работали с старшим поколением, часто вот выражение такое было «щирбейрах, цьебейрах, цьебейрах, щирбейрах». Вот это вот выражение, устойчивое фразеологическое выражение, мы часто его фиксировали. Значит, есть еще некоторые параллели, кстати говоря, вот, чтобы вы понимали, красный цвет, почему кровь, почему нация, почему чеченцы. Вот чеченское слово «чир», допустим. Сегодня выражение «чирьяхка» означает взять, значит, отомстить, но в действительности слово «чир» означает кровь. И если проводить параллели, то есть русское слово «черви», допустим, то есть черви, красная масть, да? Если возникает вопрос у людей, а при чем здесь черви, если там какое-то созвучие со словом червь появляется, какие-то параллели люди проводят, то и здесь ничего странного нету, потому что вот кошинельные черви красного цвета, из них пигмент красный извлекали и использовали его как красильное вещество. То есть здесь тоже вполне вероятно, я не исключаю, что этимология слова червь тоже уходит в красный цвет. И опять же, как мы провели параллель со словом чеченским «чир» или, допустим, с английским словом «cherry», где, значит, это слово означает и вишня, и вишневый цвет. То есть, опять же, красный цвет, оттенки красного цвета. И сегодня мы наблюдаем вот эту тенденцию, когда отдельные общества целого народа, исповедуя такие сепаратистские убеждения, пытаются национальные элементы использовать как нечто принадлежащее или принадлежавшее только их отдельному обществу. Тоже касается красного знамени. Вот сейчас мы наблюдаем, когда некоторые общества пытаются заявить, что это их отдельная символика, которая была только у них. И вот, дескать, они вот были народом, у них была своя символика, и было у них красное знамя. Так вот, те факты, которые мы перечислили, во-первых, уже сами по себе полностью опровергают это. Это и документальные источники, исторические источники, это и источники этнографии и лингвистики. А во-вторых, вот одно из обществ, как мы сказали, утверждает, что красное знамя принадлежало им. И вот сегодняшняя интерпретация этого бывшего красного знамени – это красное полотно с небольшим черным, значит, элементом на боку. Так вот, я вынужден сказать, что такое же красно-черное знамя было, допустим, у генерала Людерса во время похода графа Воронцова в горы Чечни. Значит, таких параллелей мы можем проводить много. И утверждать, что, допустим, на полотне, где изображается сражение значит, в Валерике, известное сражение, в котором принимал участие и Лермонтов, что красные знамена, которые там развиваются, что они связаны, опять же, только с одним определенным обществом. Опять же, на фоне тех фактов, которые мы перечислили, это абсолютное заблуждение. Тем более, что в этом сражении участвовали не только выходцы из одного общества, но и, допустим, представители, они сегодня поименно называют своих предков, которые участвовали в этом сражении. Это выходцы из степов Тумсу, это выходцы из степов Нашхой, это выходцы из степов Эркы и так далее. Поэтому здесь заблуждаться не надо. По крайней мере, можно в глупом виде предстать перед обществом, когда речь идет и пойдет о фактах. Вообще, надо сказать, что красный цвет не только как символический цвет, но и практически достаточно был для Кавказа, поскольку на Кавказе произрастала марена, и из нее тоже извлекались вот эти красные пигменты, и она использовалась как красящее вещество. И надо сказать, что по тем источникам, которые имеются, вообще красная обувь из красного софьяна. Обувь на Кавказе, она считалась княжеской обувью, а желтый цвет обуви считался уже дворянского происхождения. Естественно, чеченцев это в смысле сословности не касалось, но склонность к ношению красной обуви, конечно же, присутствовала, опять же, в силу того, что чеченцы считали себя всецело княжеского или высшего сословия.
И все это было сказано для того, чтобы обратить внимание на то, что чеченцы издревле использовали и относились к красному цвету как к национальному цвету, и красное знамя было национальным знаменем чеченского народа. Да, вот я Берг Твил,